Всех приветствую, добро пожаловать на игровой канал, меня зовут Оскар. И сегодня у нас с вами очередная серия по мобильной игре под названием DR Survival. Сегодня у нас произошли обновления, произошло обновление нового патча. Как разработчики обещали, будет новые дополнения, касаемо по поводу структуры игры. Так что давайте сейчас посмотрим, что было добавлено, что было сделано. Мы с вами наблюдаем, что у нас версия 912. Давайте посмотрим, что нового все-таки внесли наши разработчики. Получается, первое, мы проработали над улучшением игрового опыта, внесли важные изменения, которые игроки давно ждали, и много мелких доработок для приятной и легкой игры. Ну ладно, хорошо. Второе. Убрали таймеры реального времени у крафтов. Теперь в реальном времени будет только улучшение, строение лагеря и работа места для взлома и чтения. Ну, наконец-то. Разработчики это все-таки сделали. Столько времени пришлось потратить для того, чтобы было понять, что данные нововведения, которые были сделаны очень давно, они просто губили данную игру. Теперь можно, видимо, делать крафт в времени и в игровом, да, получается, у нас в игровом времени, а не так, как это было в реальном времени. Ну, по крайней мере, теперь в реальном времени будет только улучшение строения лагеря и работа места для взлома. Не все понятно. Добавили возможность выбирать частоту кадров между 30 и 60 FPS. Я так думаю, что у каждого сотового телефона разные. У кого-то старый будет пользоваться 30, у кого-то новую 60, ну и так далее. Ну, понятно. Следующее, что было добавлено, это переработали вкладки инвентаря. Теперь их стало больше. Также изменили сортировку многих предметов и перенесли карточки обликов. Ладно, сейчас посмотрим, что из этого было сделано. Посмотрим, удобно или неудобно. Следующее. Вместе с тем, вкладки стали гибче. Вы можете включить дополнительные и выключить лишние вкладки инвентаря в настройках игры. Ну ладно, понятно. Это, видимо, получается настройка, сейчас мы посмотрим, и там, видимо, можно будет добавлять и отменять те или иные вкладки в мини-менеджменте, да, у нас. Для предметов еды, воды и лекарств добавили иконки, показывающие их назначение, еда, энергия, радиация. Ладно. Появились возможность закрепить рецепт крафта или улучшение строения лагеря. Вы будете видеть на главном экране, какие и сколько ресурсов нужно для крафта улучшения. Закрепить можно сразу несколько рецептов. Кнопка для закрепления рядом с названием крафта улучшения. Ну, хорошо. Тоже, видимо, для кого-то это будет необходимо, кто особенно собирает те или иные ресурсы для того, чтобы скрафтить тот или иную вещь. Хорошо, идем дальше. Поработали над интерфейсом лагеря, добавили подписи под каждое строение, их отражение можно включить и доработали иконки индикаторов улучшения строения. А, ну, хотя зачем? Ну, ладно. Дальше, что улучшили отображение доступных крафтов в строениях лагеря, рецепты, для которых не хватает ресурсов. Обесцвечиваются доступные уровни крафтов, строение выделяется зеленым. Вот это более-менее нормально, да, это очень классно. Особенно, когда ты на начальных этапах ты играешь, это, мне кажется, очень, очень даже полезное добавление. В журнале задания появилась кнопка для отслеживания задания. Теперь простое переключение между вкладками заданий не будет переключать отслеживание. Это тоже нужная вещь, особенно когда ты берешь по 10 там сколько-то заданий, и тебе порой иногда хочется поставить ту или иную первостепенную часть, то это дополнение как раз необходимо. Следующее. Добавили возможность обыска всех трупов и скелетов в луте одной кнопкой. Да ладно. Сейчас посмотрим. Если добавили, это было бы просто супер. А то каждый раз нажимать, это уже чересчур, когда у тебя там около 200 скелетов находится, и приходится каждый раз нажимать на кнопку для того, чтобы просто пролутать. И последнее, добавили кнопку «Поднять все» у предмета в луте, которого больше одной штуки. Эта кнопка пропускает окошко выбора количества и поднимает весь предмет. Ладно, сейчас посмотрим. Так, в начале настройки мы смотрим в настройках, добавили частоту. Изменение вступит в силу после того, как перезагрузки игры. Ладно, мы не будем когда трогать, пускай 60 стоит. И все. Получается, здесь больше ничего у нас такого интересного нету, да, у нас?
Хорошо, идем дальше. Смотрим наше меню. В меню получается, ну, пока здесь все то же самое, стабильно. А вот это получается дубильный, генератор, плавильных, химлаборатория, верстак, взломать, костер, кухня, самогонный аппарат, место отдыха. Ну, мне кажется, это хорошо для прям на самых начальных уровнях. Хотя просто подписывать данные названия, думаю, даже не нужно. И также понятно, что это кухня, химлаборатория, плавильня и так далее. Здесь что-то добавили у нас? Здесь у нас ничего интересного нету, да? Окей, а здесь также вся информация, все такое же полностью у нас стоит. Ладненько, давайте сейчас мы запустим процесс, пускай он делает. Что касается внутри, давайте посмотрим. Правильно, то есть получается, если ресурс у нас не хватает, либо не прокачан тот или иной уровень, будет серым цветом. Вот это как раз то, что нужно. Это реально крутая вещь, когда ты прокачиваешь, и у тебя пока, видимо, получается с серым цветом, они все высвечиваются. Ну, для людей, у кого уже прокачка около 100 максимально, может быть, это незаметно, но для начинающих этапов это как раз то, что нужно. Окей, давайте попробуем следующее. Например, я хочу сделать бриокарм. Здесь есть возможность его выделить, и получается мы видим на рабочем столе необходимый ресурс для того, чтобы собрать его полностью сделать. Если мы хотим что-то сделать, мы нажимаем на нее, и автоматически, получается, она у нас с вами открывается. Нажимаем, делаю, например, 6 штук, и в реальном времени тратится всего лишь какие-то секунды для того, чтобы полностью это реализовать. Но это очень круто. Это нужно было давно-давно это исправление делать. То, что только сейчас это сделали, я считаю, что разработчики все-таки додумались. Вот, например, мы берем, хотим сделать метакаин, нам требуется 505, здесь 303 гриба. В реальности где-то заняло бы, может быть, в реальном времени 3-4 часа, да, у нас? А тут нажимаешь сразу же ее, и в итоге, получается, получаешь сразу же опыт 12 тысяч, и в течение, получается, сколько? 1 минуты ты уже полностью реализовал. Чем раньше приходилось ждать по 3-4 часа, а иногда даже приходится по 15-16 часов ждать выполнения тех или иных операций. А здесь прям супер круто. Хорошо, что разработчики обратно услышали, вернули все старые версии, которые было очень классно. По поводу сундуков все так же осталось 2 часа, видимо, по улучшению все тоже так же будет. Если вы будете улучшать, видимо, тоже в реальном времени будет полностью работать. А все остальное более-менее нормально. То есть, получается, теперь мы можем не ждать голову ломать, а сразу ее полностью прокачивать. Например, вот нажали, и сразу же мы можем уже, получается, делать железо. Да, представляю, как сейчас цены начнут падать у нас в торговле. Если, конечно, уже цены не поменялись. Видимо, сейчас начнется у нас изменение торговли, особенно в чатах. Я не знаю, в торговле сейчас что обсуждают. Цены ли все те же самые, но так как стало легче теперь это все полностью перерабатывать, думаю, что цены должны, по крайней мере, упасть. Куплю запчасти электроники, куплю СК, спирт, алюмин, сгущенку и так далее. Пока, по крайней мере, я не слежу за торговлей, что здесь происходит, но я так думаю, что в ближайшее время цены, по идее, должны упасть. Ладненько, давайте дальше смотреть, что у нас еще есть. Получается, здесь, ну, это понятно, был до этого патч, которым интерфейс был поменен. Почта теперь у нас находится здесь, и здесь также находятся посылки, здесь у нас также находятся спутники. Я думаю, что в будущем все-таки нам дадут разработчики возможности дать название нашим питомцам. Не просто ворон, не просто волк, тыковка или писец, а можно было бы самим бы дописывать нижней частью. Здесь, например, было бы классно имена своих питомцев, которые мы могли бы сами полностью назвать. Конечно, маленькая, может, вещь, но очень приятная. Дальше, что здесь у нас еще по здоровью? Нет, никаких изменений здесь у нас нету. Что еще здесь у нас интересного можно? Вот. По поводу выбора, получается, теперь мы можем спокойно с вами тут выбирать, да? У нас есть задание, будет 3-4 задания, мы можем выбрать, и в итоге, получается, на карте у нас будет обозначена стрелочка, куда нужно полностью направляться. Но это очень здорово, очень круто. Что касается по поводу магазина, ну, здесь, конечно, интерфейс, они хорошенько поработали, прям мощно они поработали над этим работой. Все, что нужно поднять, конечно, здесь она все красочно, все красиво, все элегантно, полностью сделано.
В таком стиле, получается, мы с вами наблюдаем. И награды есть, и крышки есть, и товары дня у нас указаны, и многие другие интересные вещи. Что еще там было сказано, что они обновили? Так я не понял. Так, давайте еще посмотрим. Получается, убрали таймер, мы посмотрели, FPS мы просмотрели, переработки вкладки инвентаря. Переработки вкладки инвентаря. Давайте сейчас мы посмотрим, что там у нас такого сделали. Это получается вот эта часть, да, у нас? Теперь мы можем нажимать и сразу же э, попадать на те вещи, которые нам необходимы. Ну да, кому-то, может, это удобно, кому-то... Мне раньше было удобно здесь, по типу распределения, где сразу можно было найти то, что мне было необходимо. Кому-то удобно, конечно, на специальные вкладки, на вкладки нажимать и полностью пользоваться. Так, давайте посмотрим. У нас есть транспорт, да, получается? У нас всего лишь два вида транспорта. А если мы зайдем в настройках, здесь где-то должно быть перемещение, частота кадра, график, статистика, контакты, снаряжение, главное меню. А где это когда получается? Снаряжение? Вот снаряжение, да, вот снаряжение мы смотрим. И транспорт, например, выключим. В итоге, получается, у нас что выходит? Выходит то, что транспорта здесь у нас больше нету, да. Если я хочу, например, убрать события, например, да, то мне нужно что сделать? Все так же делаем. Заходим в снаряжение, события выключить, задание, например, оружие, например, инструмент. Ну, просто так сейчас нажмем, посмотрим. Да, в итоге получается здесь тоже все полностью меняется в зависимости от тех настроек, которых здесь мы с вами устанавливаем. Окей, понятно. И что еще нового у нас здесь было добавлено? Вместе с тем вкладки стали гибче, вы можете включать дополнительные, включать лишние вкладки, это понятно. Для предметов еды, воды, лекарства добавили иконки, показывая их назначение, еда, энергия и радиация. Это получается про эти иконки, да, не говорятся? Что здесь получается аптечка, хотя это навряд ли можно назвать аптечкой. Ее большинство не как аптечку используют, а я использую ее как дополнительные бафы. И это тоже может как дополнительные бафы. Здесь обезболивающие у нас и так далее. Ну ладно. Это, видимо, вывод радиации у нас. Это дополнительное количество энергии и так далее. Да, у нас все, если нажмем, показывает, с какого ивента это необходимая часть. И так далее, так далее, так далее. Ну, не знаю, кому как. Мне, например, без нее даже не холодно и не жарко. Для кого это создается, это непонятно. Но, может быть, так как кому-то облегчит полностью работу. Что еще здесь у нас есть? Что, может, я еще упустил такого, что здесь было указано? Появилась возможность закреплять рецепты крафта. Это мы посмотрели, проработали над интерфейсом лагерь, добавили подписи. Это мы тоже улучшение отображения доступных крафтов строения лагеря. Рецепты, для которых... мы тоже посмотрели. В журнале задания появилась кнопка для отслеживания заданий. Добавили возможность обыска всех трупов. Кстати, по поводу трупов. У меня трупы есть? Да, у меня трупы есть. И как это работает? Э, Сказали, с одной кнопочкой мы можем полностью это все пролутать. Что-то непонятно. Давайте еще раз внимательно прочитаем. Может, я что-то неправильно понял? Что нового? Получается, здесь указано следующее, что добавили возможность обыск, возможность обыска всех трупов и скелетов в луте одной кнопкой. А до этого что, не было одной кнопки? Ну вот, одной кнопки мы нажали. А я думаю, здесь будет такой ползунок. Берешь так ползунок, нажимаешь, и автоматически один раз нажал, и все сразу, получается, пролутывает. А тут, получается, мы должны, видимо, вручную это все делать. Ну так себе. Данное дополнение, честно признаться. Я думаю, сейчас у нас будет вот такое же дополнение, как, например, с животными, да? Ты берешь вот таким образом ползунок вперед и в данный момент разделать. И она сама автоматически разделает. А то вручную сидеть и каждый раз нажимать. Если у тебя их количество 200, то это чистая морока уже. Времени просто много уходит на это. Ну вот и все. Все, что добавили у нас разработчики, сказали, что это будет прям мега пакт, патч, который создаст качественные какие-то нововведения. Ну, так, если посмотреть, это обычные костюмы, как сказать правильно, не костюмные, а,
необходимые вещи, которые должно было уже давно быть. Ну, поэтому я не могу сказать, что это такое обновление является у нас с вами сверхъестественным, которое бы прям изменило бы видеоигру, которую мы с вами в данный момент играем. Но какие-то доработки все-таки услышали разработчики, они все-таки приняли те или иные решения, которые нам бы облегчили работы внутри использования того же самого лагеря, тех или иных инструментов, которыми мы пользуемся. Я еще не смотрел, какие изменения, может, произошли с ресурсами, которые были необходимы, потому что я уже давно ничего не крафтил. И, может быть, тоже изменения какие-то либо произошли, но я так вижу, все картинки, иконочки все на месте. А сколько требуется крафта на тот или иной прибор, необходимый для его создания, я пока тяжело мне это рассудить, потому что, ну, я уже забыл, сколько требуется тех или иных ресурсов для создания того или иного устройства. Вот и все, что нам разработчики преподнесли на сегодняшний день. Я ожидал, конечно, более глобальных изменений, более какие-то глубокие изменения в виде интерфейса, может, изменения тех же самых значков, тех же самых городов, которые внутри мы с вами наблюдаем. Также, может быть, поменялись бы у нас внутри игровые карточки, которые мы с вами видим, да, особенно ресурсные части. Ну, вот как вижу, все оставшееся у нас пока все на месте. Но есть, конечно, доработки новые, интересные, которые спасибо большое, что брали время реального времени. А остальное, мне кажется, ну, так себе те или иные доработки, которые в игре полностью присутствуют. Ну что ж, на этом у меня все получается. На этой неделе также выйдет еще одна следующая серия. Мы обязательно с вами съездим на запад. Я уже провел разведку. Здесь я уже нашел новые участки, которые необходимо полностью нам пройти. Здесь получается у нас с вами 8 баз, которые нам нужно будет проехаться. И думаю, где-то здесь, на этой территории, у нас должно появиться секретный квест, который мы с вами обязательно пройдем после зачистки тех 8 баз, которых у нас с вами есть. Это у меня все. Всем желаю вам удачи и успехов. Пишите в комментариях, довольны ли вы данными патчами, изменениями, которые прошли в данной игре. А может быть, вы недовольны, или что бы посоветовали бы в данной игре, чтобы еще доработать, изменить или улучшить непосредственно в данной мобильной игре DR Survival. На это у меня все. Всем желаю вам удачи, успехов. Увидимся с вами уже в следующих сериях. Всем пока.